в такое время, когда идет переходный период, ну, особенно много болячек, особенно у детей, так кашель, у меня, вот, допустим, у детей уже почти вся осень кашель, вот, то я сейчас для себя открыл, точнее вспомнил, про барсучий жир. Это крем. Это втирается на грудь и на спину детям на ночь, ну, и на утро, ну, лучше, конечно, на ночь. Вот, он такой согревающий, как а-ля у доктора Мом, только он натуральный. И у детей пропадает относительно быстро кашель. Плюс, сейчас еще не проверил, я купил барсучий жир только уже для внутреннего приема, как БАД. Вот, когда вот получится результат, когда вот сейчас детям дам, посмотрим на их изменения в их состоянии, в их активности, то уже либо сообщением, либо отдельным видео все это дело с вами поделюсь.